И снова здравствуйте! Сегодня у нас Sportage G4 KD, да, рестайлинг, полный привод. Стучит очень хорошо, прям капитально. Сейчас что-то обороты маленько высоковаты. Как только обороты упадут, стук, конечно же, неимоверный идет из-под капота. У меня полное ощущение того, что здесь росточка не выйдет. Что, скорее всего, здесь будем гильзовать мотор. Критически. Стук критический. Особенно, когда клиент подъезжал, то есть я сразу же услышал еще из-за угла, что он тарабанит мотор этот. Будем разбирать, конечно же, смотреть. В любом случае пробовать сначала 0,5 росточка, а потом уже гильзовать. Так, год у нас 2011, пробег по одометру 120 тысяч. Катализатора, как я понимаю, клиент сказал нет на данном автомобиле. Ну что, давайте будем приступать к разборке, полностью делать дефектовку навесного. Тут куча роликов стоит, длинный ремень, помпа, генератор, обгонная муфта, потом ГРМ пойдет и так далее. То есть головка, клапана, коленвал, насос. То есть все, что касается мотора, естественно, все будем просматривать, все будем промерять, плоскости и так далее. После этого только принимать решение, что менять, что не менять, отправлять клиенту на согласование и приступать к ремонту. Ну что, меньше слов, больше дела, давайте будем работать. Так, ребят, ну что, навесное поснимали. По навесному вопрос только к ролику к одному. Натяжному остальное все нормально. Остальные два ролика не шумят, помпа не шумит. Обгонная муфта на гене работает. Ремень сам целый, без трещин. Так, далее. Катализатора, как я говорю, нет. Там все видно, что вырезано. Даже туда не заглядывали. Мотор внутри довольно-таки чистый, в принципе. Цепь, правда, вытянута. Все-таки натяжитель вышел много, поэтому комплект ГРМ будем менять. Сейчас по зазорам пробежимся. Убираем ГРМ, распредвалы, ГБЦ, достаем, смотрим на цилиндры. Ну, пока информации больше нет. Антифриз, кстати, вообще непонятного цвета, что там такое залито. Ни зеленый, ни желтый, фиг пойми, что это такое. Посмотрим, как отложения есть, нет там на блоке. Интересно тоже. Работаем дальше. Так, ребят, ну что, больше всех у нас второй и четвертый цилиндр задраны. Просто, конечно, выйдет, не выйдет, я не знаю. Все в станке будет ясно. Распредвалы пошорканы, не критично, но пошорканы, скажем так. Потери давления там не будет. Царапины есть. Сейчас самое главное — это насос, вкладыши, коренные, шатунные, коленвал. Очень сильно волнует этот вопрос теперь. Так как стружки было много, стружка гуляла долго, и возможно все. Возможно и насос умер, возможно и вкладыши умерли с коленвалом. Работаем. Сейчас снимаем блок, помпа, датчик коленвала, достаем блок, разбираем и оцениваем всю критичную ситуацию по низу блока. Разобрали полностью мотор, начинаем с блока. Поверхность, провалы есть между цилиндрами, поэтому плоскость пометили. Закупорили давление масла, чтобы туда стружка не летела, пока растачивают там, либо гильзуют. Первый, второй, третий, четвертый. Четвертый, третий, второй, первый. Больше всех, конечно же, пострадал на палец. Ну, как бы чувствуется, это второй цилиндр. В середке особенно провал. Естественно, будем смотреть. Если росточка 0,5 не уходит, то гильзуем этот блок. Если выходит, то, слава богу, предварительно росточка и плоскость по блоку. Все понятно. По вкладышам, распредвалы, кстати, вот один положили вам показать. Пошоркано. Не критически, но пошоркано все-таки есть стружка. Вот это вот, то, что от гильз, от поршней летала, она летала везде. И в насосе довольно-таки прилично. Не сфокусировать. Вон видно, да, царапины, то есть по самой этой поверхности. И здесь тоже видно хорошо. То есть насос, скорее всего, будем менять. Ну, скорее всего, будем менять, так как поела его знатно. Также и стружка попадала сюда, во вкладыши. Две шейки надо будет заменить, шатунные. Посмотрели, вроде бы все целые. Ну, вал маленечко ширканула все-таки эта стружка. Вал распредвалом досталось. Ездили, скорее всего, все-таки долго с стучащим мотором. Поэтому вот такая вот история выходит. Насос, вкладыши пару коренных. И, в принципе, по масляной системе все. Зазоры на клапанах нормальные были при разборке. Сейчас рассухарим клапана, посмотрим на выпуске. Но предварительно, опять-таки, не сильно много нагара. Так, это у нас четвертый подзалегшие кольца. Это у нас второй больше всех, который пострадал. Это у нас первый, живее всех. И третий. Вот такие вот дела.
вкладыши нормальные. Кольца везде помаленьку начали залегать потихоньку. Ну, в принципе, как-то так по данному мотору. В данном моторе получается у нас и цепь, и насос приговорили мы, потому как все-таки, скорее всего, и цепь, поэтому вышаркала, потому как вот это все летело, затруднялось, естественно, проворачивание распредвалов, и нагрузка больше шла на цепь. Поэтому насос, комплект цепи, вкладыши, вот такие вот дела. Поэтому, еще раз говорю, когда начинает стучать, особо лучше, конечно же, не ездить. Чем раньше вы делаете, тем меньше затрат будет на ремонт уходить у вас. В данном случае вот так вот все это дело обошлось. Ну, на этом пока все. На заводы растачиваем, отмываем и показываем вам уже процесс сборки данного агрегата. И снова здравствуйте. Пришло время собирать у нас портейш. Все готово, блок расточен, фрезеровку сделали, так как прогибы были в блоке. Отмыто. Еще раз говорю, вот эта вот вещь, она не отмоется никаким образом. То есть автоматическая мойка, ручной мойкой, шоркаешь, это все въелось в алюминий. Это не грязь, это именно въевшийся песок. Никуда от него не деться. А так, естественно, все везде отмыто. Сейчас будем перепрессовывать поршневую. Тейкель поршняк, кольца ТПРовские. В поршнях у нас 4-5 соток зазора. В кольцах обязательно будем промерять 3 десятки делать зазор. Обязательно все маслосъемные, компрессионные. Нужно промерять все. Полуподдон, поддон отмытый лежат. Коленвал мы не моем. Еще раз говорю, мы спиртовыми очистителями его промываем и обязательно хорошо продуваем, чтобы не было раковин, не появлялось на рабочей поверхности. Моем только тогда, когда шлифуем колено. Такие вот дела. Так, ну что, давайте будем приступать к укладке коленвала. Запрессовки поршневой. Если она садится, кстати, на горячую, не перегревайте шейку шатуна ни в коем случае. То есть сейчас шатуны тоже отмоем, подготовим все это дело. И греть надо, скажем так, умеренно. Если посинела шейка, то я бы такой шатун не стал ставить, так как детонация, палец может выпасть в легкую. Так, это сказал. Ну, в принципе, все. Давайте будем приступать к сборке. Так, блок у нас собран. Естественно, одной рукой все крутится. Масло также маленько прокачали, то есть как это делается, ставится масляный насос, здесь он, кстати, новый стоит, помните, да? Ставится масляный насос, заливается масло в маслоприемник, по ходу мотор крутится, пока не идет масло с подачи на масляный фильтр. Пошло масло на фильтр, фильтр затягиваем еще 10 оборотов, и давление в моторе при запуске пойдет практически сразу же. Вот такие вот дела. Так, ну здесь все понятно, в принципе, что нам понадобилось при сборке. Сейчас ставим пластину для автомата, сальник, естественно, задний коренной новый стоит. Ну и на машину все это устанавливаем. Сейчас подняли автомобиль, сняли раздатку. Шлицы там целые, но ржавчина была. То есть промазали медной смазкой, все по кругу продули и собрали обратно. Ну, еще раз скажу, шлицы все-таки маленько подржавели. Насколько хватит, это не знаю. Промежуток новый стоит. Клиент, видно, да, ставил все это дело. Говорят, разбило, загудело, не знаю. Либо два варианта, либо разбило шлицы, либо загудел подшипник. Так, ну что, давайте будем монтировать блок и показывать вам уже головку, дальнейшую установку. Блок у нас стоит на автомобиле, помпа стоит, промежуток стоит, датчик коленвала, все поставили, поверхность полностью обезжирили. Здесь у нас все готово к установке головки. Сама головка также очищена, прокладка убрана, головка ровная, обезжирили, клапана притерты, сальники заменены. То есть вопросов не было, в принципе, сразу было видно по камере сгорания, что здесь бензин был более-менее. Нагара не было, соответственно, и на клапанах, на выпуске раковин не было. Вот такие вот дела. Болты у нас мобиловской смазкой намазаны синие, обязательно. Еще раз говорю, как проверить болт, вытянуть, не вытянуть, не надо постоянно их менять. Положите их болт на болт, посмотрите, резьба совпадает, значит болт не вытянут. Если резьба не совпадает, то есть потянулась, то, естественно, болт вытянут, тогда и надо менять. Ну, как правило, такая ерунда случается только на гаммовских моторах, на тоненьких болтах. А на этих, в принципе, ничего не доспевается. По краям герметик, саму прокладку брызгаем клеем, по краям, то есть герметик мажется. И будем протягивать. Пока протягиваем головку, стартер, проводка, тут корпус термостата. Ну, в общем, есть работа часа полтора. Давайте будем приступать к монтажу ГБЦ. Так, ребят, ГБЦ у нас протянуто. Корпус термостата стоит, шланги, проводка, стартер. Пока протягивали ГБЦ, все это дело установили. Комплект ГРМ, напоминаю, он полностью новый. Made in Korea обязательно. Все везде по меточкам стоит. Клеймо тоже, видите, все есть. Башмаки, натяжитель, все новое стоит.
Сейчас ставим переднюю крышку, предварительно, естественно, заменили сальник, коренной новый стоит, и будем клапанную крышку ставить. По навесному здесь довольно-таки много, да, это не она мотор, но часа полтора автомобиль будем запускать, первый запуск производить. Так, ну что, это сказал, по зазорам 3 десяточки, все подровняли маленько, на выпуске были там моменты. И еще раз перемерили, когда головку сняли, по 5 буквально соток поснимали на некоторых стаканчиках. Теперь везде 3 десятки. Выпуск, 2 десятки впуск. Ну, в принципе, все. Распределил, еще раз говорю, маленько пошоркано, но не критично. Потери давления масла там не будет. Давайте будем приступать к дальнейшей сборке. Так, автомобиль у нас полностью собран. Все готово к первому запуску. В данном автомобиле будем еще масло менять в автомате, поэтому сразу подцепили аппарат. Все везде готово. Масло антифриз залили, старый слили. Из бачка тоже выкачали. Новый залили. Сибасы тоже как могли продули эту вот непонятную жижу, непонятного цвета выдули. Теперь все нормально залитое. Так, что еще? Да, в принципе все. Стоимость работ вышла в районе 125 тысяч под ключ, то есть за все про все. Насос не дешевый и само масло автомат тоже не дешевое. Там в районе 4 тысяч канистр, 3 900, по-моему. Нужно 3 канистры. То есть вот 12 тысяч только на автомат ушло. Так, далее. Плюс тому здесь стоит большой поддон, то есть на первую заливку 7 литров масла уходит, 7. Это, конечно же, тоже немало. Откатка мотора 3000 километров, не более 3000 оборотов. В районе 500 километров нужно будет сделать первую замену масла с фильтром, чтобы все эти притирочные моменты самые первые собрала, слить, залить и уже нормальное масло ездить. Далее, по поводу, еще раз говорю, усиленных колес, на наш взгляд, это, конечно же, бред полный. Если неправильно масло заливать, густое, плохой бензин забьет любые кольца, хоть трижды будут они усиленные, толще там и тому подобное, ничего это не поможет. Лейте правильные масла, лейте нормальный бензин с нормальных заправок, не слева где-нибудь там за углом, 3 рубля дешевле литр, а именно нормально брендовые. И все, у вас будет нормальное масло, не гуще 5,30, 5,20, 5,30, 5,20 самое то, нам кажется, на лето 0,20, 0,30, зима тоже идеально. Прогревать автомобиль, главное, и масло менять раз в 7000, не реже. Ничего хорошего к этому не приведет, потому как бензин у нас все-таки качество так себе, очень много дает осадку, масло быстро теряет свои свойства и, как следствие, начинает гореть, начинает забивать все вот эти вот кольца, моменты начинают масло подъедать. Также следите за радиаторами, чтобы они не были забиты, потому как локальные перегревы страшны именно не задирами, здесь нет, еще раз говорю, нет никаких перегревов в данных автомобилях, эти моторы не теплонагруженные. Локальные перегревы страшны только тем, что залегают кольца, то есть опять-таки масло начинает гореть и быстрее все это дело закоксовывается. Вот только этим. Масло мы используем, советуем, экстировское, в коробку тоже используем ОСП-4 экстировское масло. К нему претензий мы никаких не имеем. Felix GDM антифриз у нас именно Kia Hyundai. В принципе, все. Давайте будем запускать и слушать, как он у нас заработает. Так, это сразу же включаем. Видите, автомобиль. Шланги надеты. Дроссель, кстати, тоже вымыт. Ну, как обычно. Все это дело подготовлено. Так, ну что, первый запуск у нас. Опа, на нейтральной передаче. Так как будем масло менять, давление есть, аккумулятор есть, пробуем. Все пошло, все хорошо, заработало. Работает ровненько, вообще без посторонних шумов и тому подобное. Ошибок никаких нету, не троить, ничего. Сейчас будем прогревать до рабочей температуры, менять масло, прогазовывать. После этого поднимать, смотреть все протечки, утечки. Ставить защиты, автомобиль можно выдавать. Так, еще раз говорю, не нужно все подряд менять в данных автомобилях. Пожалуйста, делайте дефектовку после разборки полную, промеряйте, замеряйте все. После этого уже принимайте решение, что нужно менять, что не надо менять. Потому как очень много китайских запчастей, и вы можете только навредить тем, что будете все подряд менять. Китайская запчасть, она проходит гораздо меньше, чем заводская оригинальная запчасть, которая родная, скажем так, нормального качества, а не то, что сейчас делают. Это наше мнение. Так, ну давайте послушаем снаружи. Заодно посмотрим на масло в коробке. Порядка начал выпускной коллектор. Ой, масло вообще чернющее. Конкретно. Так, ну что, на этом заканчиваем наше видео. Сейчас прогреваем все это дело, прогазовываем и меняем масло. Автомобиль выдаем. Работает он ровненько, подсасывает. Там шланги не едет, потому что все это дело на воздушном фильтре стоит, на воздухании. Поэтому такой звук идет от мотора.
Ну, в принципе, на этом все. До новых встреч, до свидания. Не ломайтесь, обслуживайте свои автомобили вовремя.